Вот этот спортсмен Сергей Лефиренко, его все время на протяжении 4 лет ущемляют, выгоняют. Хотя он первый номер сборной команды Украины Кошер. Доброго дня, как вас звати? Сергей Лифиренко называется. Какие у вас результаты в Сбернике? Я являюсь чемпионом Украины, рекордсменом Украины на трех дистанциях из четырех существующих. И, пожалуйста, ваш тренер говорит, что пустили на права провалу Каким чином и кто это делает, За какой метою? Постоянно, когда я приезжаю в город Киев, мне не разрешают тренироваться на ледовой арене. Обосновают это всегда разными причинами. Сейчас я приехал с чемпионата Европы, у меня есть неделя окно, до следующих соревнований. Я хотел здесь потренироваться мне сказали, нужно идти в управление Киевской спорта, спрашивать разрешение, отбивать какие-то пороги, унижаться я должен. И за чиновников спрашивать, можно ли мне здесь потренироваться. Я считаю, что это неправильно, но это уже не первый раз. Просто каждый раз, когда я прихожу на тренировку, начинаются проблемы у тренеров, которые мне разрешают выйти на лед. И э, постоянно мне задают вопросы, почему я здесь катаюсь. Я тоже хочу задать им вопрос, почему мне здесь нельзя кататься. Будьте, пожалуйста, какая причина, на вашу думку, этих ваших э, неудач? Можно сказать так, почему они вас так негативно ставятся? Э, я думаю, это какие-то личные отношения. Э, до вас, до тренера? Между кого? тренерами, которые сказываются постоянно на спортсменах. Э, э, это, ну я не знаю, они пытаются любыми способами отыгрываться, давить через спортсменов, проталкивать какие-то свои идеи. Добрый день. Добрый день. причина, я считаю, что все время придираются к Сергею, потому что он показывает лучшие результаты, и он для них является соперником. И они хотят поднять других спортсменов, уничтожив лучшего спортсмена города Киева. Да, это конкуренция. А я наоборот хочу, чтобы была конкуренция для того, что если есть здоровая конкуренция, то тогда будут и высокие результаты. На тренерском совете. Я подняла вопрос, когда еще был только отбор на Кубке мира, что надо вести эстафетные команды, и женские, и мужские. На что было почти многие тренера сказали, что нет. Вот, но результат сегодняшних, сегодняшней эстафеты на чемпионате Европы, где девчонки установили рекорд Украины, и ребята тоже э, неплохо выступили, заняв восьмое место, а девочки седьмое место, подтверждает то, что надо возить эстафетные команды на чемпионаты Европы, чемпионаты мира, э, кубки э, мира потому что это повышает уровень спортсменов и создает здоровую конкуренцию для, для, того, чтобы спорт процветал в Украине. Сереблазка, а вы куда извертались? Я в прошлом, когда вот до этого были проблемы у Сергея, я ходила к, в управление городское управление по этому вопросу, что нас не пускали в тренажерный зал вести силовую подготовку, что сольда выгоняли. Ходила я к начальнику по начальнику управления по олимпийским видам спорта вот пальчики Людмиле Владимировне она сказала все вопросы решайте с директором школы вот такой было okay. кто Глухий кут, насколько я понимаю. Да, получается, глухий кут, потому что Панченко Людмила Владимировна является кумой Коваленко Николая Николаевича, директора школы. И, это, и я хожу все время по кругу, по кругу. Это не, невозможно остановить. И поэтому все страдают мои спортсмены. Потому что спортсмены моей группы всегда страдают. Разумею. Дякую вам. Пожалуйста.